Здравствуйте, дорогие друзья! Те, кто с нами часто присаживается у нашего доброго, теплого, душевного камина в музыкальной гостиной. А в музыкальную гостиную к нам приходят творческие люди, наши земляки, горожане, которые исполняют прекрасные песни, читают замечательные стихи, рассказывают о своей творческой деятельности и тем самым украшают нашу жизнь, правильно? И немножко расслабляют то состояние, которое так часто приходит к нам, когда меняется погода, когда депрессия сменяет тоску, беспокойство, когда вроде чего-то ждешь и чего-то тебе не хватает. Тогда можно или прийти к нам в гости, я всегда приглашаю каждого из вас, и посидеть здесь у камина, или посмотреть нашу добрую телепередачу. В гостях у нас, как всегда, Мария Михайловна Михайлова, та, которая, в общем-то, создала нам ряд вот таких телепередач в музыкальной гостиной у камина. И сегодня она исполнит романс, да, Мария Михайловна? Да, добрый день, уважаемые зрители. Сегодня я исполню романс Сергея Есенина «Клен ты мой опавший». «Клен ты мой опавший». Многие из вас, дорогие, знают это произведение наизусть, правильно я говорю? Но, тем не менее, я даже прошу вас, не стесняйтесь, когда вы его слушаете, можете подпевать. Потому что, это же такая гимнастика, это же такое расслабление, это такое, успокоение души и сердца. Слушаем вас, Мария Михайловна. Клен ты мой опавший, клен заледенелый, что стоишь, нагнувшись под метелью белой, и лишь что увидел, и лишь что услышал, словно за деревню погулять ты вышел, и как пьяный сторож, выйдя на дорогу, утонул в сугробе, приморозил ногу. И сам он нынче, что это стал нестойкий, не дойдет до дома с дружеской попойки. Там он встретил вербу, там сосну приметил, распевал им песни под метель о лете. Сам себе казался он таким же кленом, только не опавшим, а вовсю зеленым. И, утратив скромность, одуревший в доску, как жену чужую, обнимал березку, как жену чужую, обнимал березку. Спасибо, Мария Михайловна.
Я всегда задаю вопрос, как нашим уральским сударыням удается оставаться такими интересными, моложавыми, эффектными, несмотря на погоду, несмотря на природу, несмотря на возраст. Ну в чем рецепт вашей элегантности? Не надо никогда, говорят, выглядеть моложе своих лет. Надо хорошо выглядеть в свои годы. Вы согласны? В Конечно. свои годы. Как вам это удается? Не знаю. Ну, что-то делаете? Абсолютно никаких ни подтяжек, ничего я не делаю. Ничего не делаю? Нет, конечно. Просто я всегда беру крем, подбираю для кожи. Постоянно пользуюсь кремом хорошим. Ну, иногда масочки делаю. А я так говорю, мы с Урала, мы заморожены. Ну да, да. Поэтому у нас замораживает сама нас- природа. у нас и погода позволяет. Нам погода позволяет сохранять и продлять Да, свой да. возраст, потому что, потому что Да. так вот мы живем. То с бури, то метель, то пурга, то буран, то весна наконец-то, то жаркое лето. Но это же здорово. Мы же во все времена года живем. А ведь Да. кто-то просто живет, где жара. Или наоборот, где Да, только где холод. только холод. Да, у нас, конечно, наш климат уникальный. Да, Полгода зимы. поэтому все женщины, девушки на Урале все очень красивые. Да, я тоже так считаю, что уралочки, каждая уралочка – это необыкновенный уральский самоцвет. Да. Надо только найти, подобрать этот свой камень, свой кристалл, который вот дополнит, так сказать, красоту. А какой ваш камень? Бриллиант, рубин. Да, рубин. Я считаю, что кто живет на Урале, на земле Орской яшмы, наш камень яшма. Мне Яшма, так да. кажется, во всех видах, из которой сделана станция метро Маяковского. Прекрасные дворцы в Лувре, из которой создана карта России в Эрмитаже. Карта да, России, есть. да, из Орской пестроцветной яшмы. Какие вазы, какие украшения. А мы ходим по этой земле. Яшмы очень много, Да. и поэтому мне иногда кажется, что наш камень яшма, и он называется по латыни ясперс, полудрагоценный камень, Орская пестроцветная яшма. Ну, большое спасибо, Марья Михайловна. Но я добавить хочу только стихи. Кто придумал судить о возрасте по числу набежавших лет? Но если ты полон бодрости, если мил тебе целый свет, если мир твой рисован красками, где отсутствует серый цвет, если ты не скудеешь ласками и мечтательно, как поэт, нет, не стоит судить о возрасте по числу промелькнувших лет. Если мы так полны еще бодрости, значит старости места нет. Нет. Поэтому пожелание у меня одно: качество работы отличного, здоровья отменного и всегда выглядеть на минус 10 лет. Это правда. А у вас какое пожелание нашим Ну, телезрителям? я, как всегда, желаю только счастья, только любви, только благополучия и здоровья. И здоровья. Но вот иногда тост произносят за здоровье, кстати. Я тут немножко спорю. Я говорю, за здоровье не пьют, за него борются. Да. Да. За счастье не пьют, за него молятся. За любовь не пьют, ею наслаждаются. Пьют за блеск в глазах, пусть он не кончается. Никогда Да. не угасает. Да, никогда не Всегда угасает. блестит. Всегда блестят наши глаза. И я очень хочу и мечтаю, что когда-нибудь в России вернется достойное обращение к женщине. Почему в Европе пани, мадам, фрау, мисс, а у нас товарищ, тетенька, бабушка, женщина, девушка и прочее. У нас было прекрасное обращение в России к мужчине сударь, к женщине сударыня. Да. И я каждый год на горячую линию президента прошу на законодательном уровне называть нас не бабушками, супербабушками, не тетеньками, не девушками, а сударынями, а мужчину сударь. Ну, не знаю, может быть, даже Я с вами полностью согласна. Я тоже об этом всегда думаю. думаю. Да. Почему мы должны брать пани там, или мисс, или миссис? У нас есть свое, действительно. Конечно. Сударыня. Ну вот, дорогие телезрители, перед вами две уральские сударыни. И вы, если женщина смотрит нашу передачу, тоже сударыня, приходите к нам в гости. Посидим, попоем песни, почитаем стихи, а потом почаевничаем. Правильно, Марья Михайловна? Конечно.
Ну вот, Обязательно. на этой ноте мы и заканчиваем очередную музыкальную гостиную на телеканале Евразия в передаче «Встречи у камина». До свидания, до новых встреч.